как говорится, и снова здрасте. Давно не виделись. Неделя прошла. Едем на ярмарку. То бишь я еду сама на своей машине. Гюзель и Валя едут позади меня. Я этих две звезды пленительного счастья прождала 20 минут. Было условлено, что Гюзель подъедет ко мне, оставит машину. А потом поедем уже это самое дальше, на поворот и туда. Ну тут вдруг откуда ни возьмись, думаю, что-то затягивается это дело. Вот, звонят. Мы тебя ждем на повороте. Так что запечатлеваю это для истории, чтобы помнили. Две девушки-красавицы. Вот, я уже... Это где у нас? За Крукином. Вернее, перед Крукином. Или на Слонсваттен. Вот, где-то барышни мои там ползут. На... Где-то позади, короче говоря. Вот. А я вырвалась на оперативный простор. Договорились встретиться возле бензоколонки в Санидале. Там пополним запасы питья, еды и других вкусностей. И поедем дальше на ярмарку. Ярмарка вторая в Портёре. Вот, погода вчера была крайне нелетная. Дождь лил целый день. То сильный, то маленький. Ну, в общем, короче говоря, целый день он лил. Поэтому там будет мокро, сыро. Ну, посмотрим. Палатку я, конечно, взяла, но у меня сегодня будет другое место, чем в прошлый раз. Вот. Так что такие вот дела. Подъезжаю к Санидалу. Он как раз и табличка. Здесь у нас раньше была такая плантация, где продавали всякие зеленые насаждения. Но, короче говоря, приказала долго жить. И сейчас там какой-то этот самый а-ля спортивный зал. Вот. Так что первая остановка в нашем рязанском балете — бензоколонка в Санидале. Называется Эссо. И здесь у них очень такой недавно был сделан, перестроен. И стали они называться Деле де Люка магазин. Там очень много всяких вкусностей. Ла-ла-ла-ла-ла. О, тут даже какой-то черный ванильный мороженое. Ух ты, прям вообще. Попробовать, что ли? Ну, может, попробуем. В общем, встреча состоялась возле бензоколонки. Сейчас собираюсь барышень, потому что дороги они не знают. Сбить кого-нибудь. Видит же, что сдаю назад. Нет. Вон, серенький, старенький. Дрых-пых-пых. Что я люблю велосипедистов? За их умение вовремя или не очень валиться между машинами.
надежду я питаю, хоть какую-то, что погода будет все-таки сегодня хорошая. И мимо нас пройдут то ли тучки, только тучки. И ни одной капли на нас. Все уйдет. Все время по прямой, думаю, не потеряются. Ползу за этим красавцем. Уже, наверное, минут 5. Поворотников не видно. Дорога узкая. Обогнать, ну, скажу честно, ну, очень стрёмно, но хочешь не хочешь, а придется. Потому что... Ой. Да. Хорошо хоть пропустил. Ну и слава тебе, яйца. В прошлый раз здесь видела такого шикарного глухаря. Такой огромный стоял на левой стороне дороги. Ну, не знаю, то ли он с какой-то там барышней общался, то ли еще что-то. Камера была выключена. Да. Так сказать, мое любимое место называется Леванга. Вид шикарный, но очень узкая дорога. Поэтому надо смотреть в четыре глаза. Место, конечно, красивое. Заливчик. Машинки останавливаются. Сейчас пропущу одного товарища. И подожду барышень. Ну и правильно. И он свернул. Блин. Этицкая сила. Угу. Вижу барышень. Начинаю выгружаться. Так, в общем, я выгрузилась. Теперь надо выехать отсюда.
Ложки, ложки, поварёшки. Какие тут у нас интересные ложки. Тут же еще самое главное, что никого не потоптать машину. Все, вырулила. Таки дам. Колбаски всякие. Штучки, дрючки, барбучки. И куда-нибудь нам сюда паркануться надо. Так, мое место заняли. Я вот здесь где-то паркануюсь. Вот здесь вот. Чтобы никого уже не трогать. Вот. Так что я припарковалась возле дороги. Включаемся. Значит, я всегда оставляю такой записунчик, что если вдруг кому-то надо, они могут позвонить. И я перепаркую машину. Так, глазки я беру с собой, чтобы просматривать клиента на дальнем расстоянии. Так, теперь мне надо взять. Мне надо взять с собой кошелек, еда, сумка, вода. А, забыла выгрузить. Так, это сюда. Чашку кофе эту я выпила. Вот. А, чуть не забыла. Телефон. Вообще. Все беру с собой. Так, записка осталась. Воду я забыла взять. Потому что 100% будет хотеться пить. Даже если не будет сильно хотеться пить, все равно будет хотеться пить. Так, кроссовки дополнительные со мной. Ибо сыра. Сейчас все разложу. Так, записка видна. Машину я закрыла. Все. Чешу на этот самый, на ярмарку.